Этот нормально попал, долетел. Тест взорвали. Мама, я боюсь. Под санкции на энергетике. Как красиво. Взрывы сейчас звучат в Ярославле и Владимире. Там работают ПВО. Ни одного выстрела. В результате сбития БПЛА над городом произошло падение обломков на территории ТЭЦ областного центра, что повлекло повреждение оборудования электроснабжения. Нанести ущерб России, понимаете? И они считают, что они его руками, украинцев, наносят. Они увидят, как много того, что нельзя делать, они совершили. Друзі, мене звати Олена Курбанова. і Я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі ютуб каналу Курбанова Лайф. А це свіжий огляд антипропаганди. Сьогодні ми вам розкажемо про те, чому і як росіяни таки не взяли Київ за три дні. Де вони перемагають спойлер, ніде навіть в Росії, але про що вони говорять на своїх пропагандистських пабліках. Але перш ніж я розпочну, друзі, не забувайте нам лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на ютуб канал Курбанова Лайф. Коментуйте, почути і побачений, і звісно, шукайте в описі до нашого випуску наш збір в підтримку роти вогневої підтримки 2-го батальйону, 37-ї бригади морської піхоти. Чесно кажучи, я бачу, як йде наш збір. Бачу, що дуже часто, і дуже багато з вас проходять повз. Думаю, що хм, він збереться якось сам. Ні, друзі, так не буває. Роки вашого волонтерства і донатства, роки нашої інформаційної війни показують, що без Прикладання своїх зусиль нічого отримати неможливо. Тож давайте разом і гуртума будемо допомагати нашій армії і бити нашого ворога. Тим паче, що ворог наш дуже часто максимально смішний. этот нормально попал, долетел. Зараз, походу, света не буде. санкции на энергетике. Вот это доброе утро называется, ребята. Вот это называется доброе утро. Еще где-то летит. Вот это долетел. До этого там сетки стоят на подстанции. Не касалось. До сеток говорит там. Вот летит где-то еще один. Но этот в сетку попал. Наверное, в сетку попал. Вот тот долетел. Пожар начался. Да, по волне одного выстрела. как красиво! Мама! Тест взорвали! Вон у меня видно, я засняла. Мама, я боюсь. Те... Там ТЭЦ взорвали. <свист> а, сюда. Да давай, давай, езжай. Не все. Ты, уверен, а ты? Нет, нет, нет. ты только дай, нет, там, не горцуй. елки Все, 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 все. там Вот, 行。 взрывы сейчас звучат в ярославле и владимире там работают пво около 10 взрывов на два региона в общем- то если округлять местные жители в пабликах сообщают о том что ярославле это север города вероятно одно из промышленных предприятий слышны звуки беспилотников ну и а, кроме этого серия взрывов а, о работе пво вероятно также сообщают жители владимира пишут о вспышках в вне Предварительно наша противовоздушная оборона сбивает ВСУшные дроны на окраине обоих городов. На данный момент пока официальной информации нет. Я думаю, в течение нашего сегодняшнего эфира обязательно появится. К другим регионам. Давайте покажем губернатора Орловской области. Клычкова сообщает, что в результате сбития БПЛА над городом произошло падение обломков на территории ТЭЦ областного центра, что повлекло повреждения оборудования электроснабжения. Пострадавших и возгорания на объекте нет, но на месте происшествия находятся сотрудники специальных служб э, силами Россети-центр и Орел-Энерго. Произведены оперативные переключения на резервные линии. В настоящий момент электроснабжение восстановлено практически полностью. Продолжаются ремонтные работы по устранению последствий. Э, э, ну и с наступлением светлого времени суток бригады будут Будут также усилены. Губернатор Гусев, это уже Воронежская область, там дежурным средством ПВО на территории четырех районов области были обнаружены и уничтожены не менее четырех беспилотных летательных аппаратов. Там, по предварительной информации, пострадавших и разрушений нет. И их же раптом, когда-нибудь, настанет Тридцять світова війна, протистояння над держав, обмін ядерними ударами не тільки, і ви захочете зрозуміти, то хто в цьому винен, то Марія Захарова, яка буквально щойно опохмілілась, дає нам вже підказку на старті. Всю провину, всю вину вона перекладає на Брюссель. Деталь, вот я записала вашу цитату, Ініціатором даного наступлення является непосредственно Брюссель и его сателлиты. Ведь именно государства-члены Европейского Союза Просають визов міжнародному правопорядку своїм своїм стрімленням к мировому господству, гегемонізму в обход щопізнаних принципів і норм міжнародного права. Брюссель – це не таке збіговисько просто клерків, чиновників. Це політики, політики ніколи не хочуть воювати. Якщо ви подивитесь на політиків Брюсселю, Європарламент, то це ті, які взагалі не хочуть воювати. Найстрашніше для них. Це якщо війна справді розповсюдиться по європейському континенту. Головна теза, головна ідея, якою вони сповідують, тільки не в нашу зміну. Але Марія Захарова все покладає на Брюссель. Король король Кольорові революції Брюссель. Зміни режимів Брюссель. Державні перевороти то все Брюссель. Бідний той Брюссель, в якого в році більше вихідних та святкових днів. Навіть и не знал, что он настолько могутний. Кто проводил а, целую серию, которая привела к коллапсу государственности, цветных революций, смен режима, государственных переворотов на Украине на той же самой? Так называемые Майданы. Кто за этим стоял? Кто давал деньги? Кто, кто тренировал так называемых представителей общественности? Правда, почему-то в боевых лагерях на территории Прибалтики, Польши кто непосредственно участвовал в митингах, которые должны были быть исключительно внутренним делом государства Украины. В первую очередь представители Евросоюза и вот этой самой Обама-Байденовской администрации. И теперь они будут рассказывать, что кто-то нарушает международное право, пусть почитают устав ООН. Там все написано, что можно делать, а что нельзя. Они увидят, как много того, что нельзя делать, они совершили. Знаете, очень часто на разных пропагандистских пабликах Ми з вами чуємо цю історію, що в затягуванні війни зацікавлена хіба що Європа? Вони, тільки вони драйвер, ідейний натхненник цієї війни, а далі пояснення, що все лише заради того, щоб послабити Росію, завдати їй більшої шкоди, нанести удари, перше, друге, третє десяте. Хочу сказати, слухайте, якщо ви такі розумні, якщо ви все так легко і доступно розумієте, то чому ви йдете на поводу у Заходу? Чему-то играть с собой, ныщить себя, свою экономику, свое благополучие. Запад поддерживает Украину совсем не потому, что там есть какие-то иллюзии по поводу того, что Украина не коррумпированное государство. Западные лидеры и американские, и европейские указывали на проблемы очень серьезные с коррупцией на Украине на, всем, на все последние 30 лет. Поэтому ни для кого на Западе это не секрет. Знаете, вот а, а, вы приходите в магазин что-то купить, и вот цена на товар. Или бы вы на маркетплейсе, ну вот на маркетплейсе нет, но вот на магазин приходите что-то приобрести. Эта цена на товар она уже включает а, расчет этого магазина на то, что кто-то что-то украл. Вы, вы понимаете это? Потому что все торговые сети сталкиваются с этим. В любой крупной войне воруют Погодите, и воруют если, немало. Если вы сами приводите этот пример с магазином. Значит, крупная сеть понимает, что на, на воровство или на то, что какой-то из покупателей что-то в карман положит, всегда закладывается в цене. Согласен. Но если этого становится все больше и больше, и, каз, и крадут все больше и больше. Вы принимаете какие-то меры. Если американцы видят, что успехов на фронте Украины нет, вы принимаете какие-то. меры. Но они считают, что есть. Они считают, что успех Это, это, железная, в том, это железная логика. Они это логика считают. Что успех в том что Россия за три с половиной года не смогла взять весь Донбасс и что ей потребуется еще существенное время, они действительно считают примерно, как вот, как польские и, и украинские руководители, что а, займет потенциально еще два-три года, возможно, еще пару лет. Их это устраивает. Это же так логично, когда вы говорите, что европейцы хотят вам нанести стратегическую поразку. что может вы ведетесь на это? Но, в конце далее дальше обязательно настает история, что Ми стаємо тільки сильнішими, суверенними. Європа платить, Європа втрачає. Для них це криза. Царства неправильних зіркал, іскажних зіркал, в якому, в якому із таким задоволенням живуть як російські політики, представники кремлівського режиму, так і самі росіяни. Зрештою, справді це стане ще одним закономірним наслідком стратегічної поразки. Но россияне этого не пометят. Они и далее будут рассказывать, что это и есть перемога. Дело в том, что для американцев и для европейцев, кто конкретно контролирует Бахмут, или кто конкретно контролирует Авдеевку или Покровск, фундаментального значения не имеет. Это война для них а гораздо большим это, это конфликт опосредованный, в котором они стремятся а, нанести ущерб России. Понимаете? И они считают, что они его руками, украинцев, наносят. И наносят успешно. А где конкретно вот возьмет Россия еще один населенный пункт, еще 10 населенных пунктов? Для них это фундаментально... Для них это не играет роли. Нет, потому что это все происходит на той территории, которой они готовы на данный момент. Я говорю не об украинцах, которые, для которых это их, они считают, это своей землей. А для западных людей это земля, которой они готовы в этом конфликте пожертвовать ради того, чтобы нанести ущерб России. Они с этой Логіка дій, з за тієлогії, на протяженні всього конфлікту, вони її не міняють. Ну і що ж, друзі, на цьому в мене все. Але не забувайте нам обов'язково лишати свій лайк. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф. Коментуйте почути і побачене. І, звісно, не йдіть без донату в підтримку наших військових. Ми збираємо 250 тисяч на потреби роти вогневої підтримки другого батальйону 37-ї бригади морської піхоти. Нам потрібно закупити радіостанції моторола, інверторні генератори та зарядні системи EcoFlow. І ми будемо супер вдячні і щасливі, якщо ви перейдете за посиланням і обов'язково задонатите підтримку цього збору. А ще звісно, ж бережіть себе, бережіть Україну, до зустрічі.